Санкт Петербург, Петроград, Ленінград, Санкт-Петербург, столиця Російської імперії і радянської Росії в перші місяці її становлення північна Пальміра і Колиска трьох революцій, історичний центр якої внесена у перелік всесвітнього спадку ЮНЕСКО. В 1924 році, через рік по смерті вождя світового пролетаріату Володимира Ульянова Леніна його ім'я, а точніше псевдонім, було присвоєне другому позначенню місту Російської Федерації. У роки Великої вітчизняної війни цей факт зіграв зловісну роль. У ході виконання плану Барбароса взяти місто імені Леніна стало першочерговим завданням військ Вермахту та їхніх союзників. До початку війни питання евакуації ленінградців навіть не розглядалося. Можливість захоплення міста ворогом здавалася мінімальною. Мои предки, хотя это в несколько поколений они были дворянами, но они были служилые дворяне. Моряки, инженеры, строители. Вот что осталось от того времени. Я дрожу, правда. Еще это был комплект, который жених дарил не В комплекте был, была брошь, это не сохранилось, центральная вещь, которая во, время, во время блокады ее просто проели. Группа армии Пимнич отримала наказ взяти Ленинград не позднее вересня 1941 года. 4 липня війська Вермахту вступили в Ленінградську область, а 9 липня захопили Псков. До Ленінграда залишалося 280 кілометрів. Лучші кадри кадри гітлерівської армії, фон чоловік, який взяв Судетську область по Європі по колії, завоював Нідерланди. Далее его сменщик, после того, когда немножко с Гитлером они разошлись с точки зрения о том, как брать и вообще можно ли брать Ленинград, его сменяет генерал, взявший Париж, властитель Парижа и так далее. Лучшие силы, лучшие армии, предельные сроки, особый график. Первим докладу э, Гітлеру о положенні вот в северній групі армії групі армії «Север». 6 вересня 1941 року Гітлер припиняє наступ групи армії Північ на Ленінград, щоб швидше розпочати наступ на Москву. Замість штурму гітлерівські війська оточують місто кільцем блокади. Датою ее початку называют падение Шлиссельбурга 8 вересня 1941 года, а 13 вересня газета Ленинградская правда писала: «Утверждение немцев, что им удалось перерезать все железные дороги, связывающие Ленинград с Советским Союзом, является обычным для немецкого командования преувеличением. Папа сразу сказал: «Надо немедленно уезжать» мама, а у мамы был такой характер. Папа был душа семьи, мама – мотор. Мама сказала, ты трусый паникер. Это было самое обидное в то время. Самое. Ты что думаешь, сдадут Ленинград? Да никогда. Говорит, а как ты смотришь на окружение? Это же ничего не значит окружить Ленинград. То есть попасть в блокаду. Это страшная погибель. Тысячам людей надо уезжать. Но мама настояла на своем. И мы остались. И потеряли отца. До вересня 1941 року переважна більшість мешканців Ленінграда і справді не бажала евакуюватися. З населення, що складало майже 3 мільйони людей на початок першого воєнного року, з міста виїхала приблизно шоста частина. Це в основному робітники тих підприємств, які перевозилися глибоко в тил, і великі групи дітей Ленінграду. Ми використовуємо і повністю. как бы берем на вооружение термин блокада. Блокада это полное блокирование, это изоляция от внешнего мира, от любых возможностей экономического, там, политического влияния, оказания какой-то помощи. Да, неприятелю удалось практически со всех сторон город изолировать. Но был выход на море Ладогу, Ладожское озеро. Пусть озеро с очень таким своеобразным нравом, здесь одно из самых больших в мире количества штормовых дней. Больше, чем, скажем, у берега погибших кораблей у юга Саудовской Аравии. Здесь очень непростой фарватер. На початку выросней гитлеровская авиация знищила Бадаевские склады. На яких знаходилося 3 тисячі тонн боршна, 2,5 тисячі тонн цукру і кільканадцять тонн інших продуктів харчування. Ця пожежа зіграла важливу, але не основну роль в трагедії голодної смерті, що насувалася на Ленинград. Адже місто традиційно залежало від поставок харчів з колгоспів області і запасів бадаєвських складів вистачило б ненадовго. Один из самых крупных в мире фондов посевного элитного зерна стандартного, кроме, кроме ряда немецких городов, кроме канадского Монреаля, кроме шведского нарчопинга, хранился в Питере. Это десятки тысяч тонн элитного зерна лучшего, районированного со всего мира собрано. Так вот, несколько десятков работников этого института растеневодства, Академии наук, умерли от голода, в то время как у них за плечами были вот эти тысячи тонн элитного зерна. Это тоже показатель, то есть возьми мешочек домой, никто бы никогда не заметил, но ничего не было взято. И это показатель и силы духа, и ответственности этих людей, и может быть вот эти мозаичные какие-то вещи, они помогают понять, почему город выстоял. Основным продуктом харчевания блокадников стоит хлеб, а точнее ты, счетуди тогда называли хлебом. Адже буханец, у своей, Був неїстівним. Стрімко зменшуються норми видачі хліба. Якщо у вересні 1941 року робітник отримував на день пів кілограма хліба, то у листопаді тільки чверть кілограма. У той час діти, службовці та утриманці стали отримувати всього 125 грамів хліба, шматочок розміром з дві коробочки сірників. Йшли за хлібом ленінградці у лютий 40-градусний мороз першої воєнної зими під авіаційним і артилерійним обстрілом ворога. Папа, я його завжди зустрічала. він приїжджав з станції Дальше не йшов цей самий дачний поїзд. Я папу зустрічала. И вот э, встретила, и мы поднимаемся, и, и идем, идем, и вдруг папа, папа, папа был, понимаете истинным, интеллигентом по крови, по, по воспитанию, по всему. Поэтому мне показалось совершенно диким, что папа вдруг, когда оставалось до этой лестницы к нам наверх на, на подняться в, в мезонин, э, оставалось ну, метров 20 э, расстояния. Э, а вдруг папа присел. Штакетником загорожено э, возле другой дачки, предыдущей, там никаких э, э, огородов не было, а только цветы возле домов росли. И папа сел на землю, он не мог больше идти. Меня, что называется, я поняла, что дело плохо, то есть настолько плохо. Э, І от що, он поднявся, он з і більше он не піднявся. Масова смертність від голоду розпочалася в Ленінграді вже в грудні. Першими вмирали чоловіки. Жінки трималися довше за усіх. Багато ленінградців вмерло просто на вулицях. І їх не встигали ховати. очевидцы вспоминают про выпадки людожерства. Хоронили, знаете ли, пеленали, пеленали в эти самые это, простыни, кто в это самое, потому что некому было и нечего было сделать гробы. кому это сделать? Но, э, Папу, э, мама сказала, ни в коем случае только в гробу. У деда был ну, помощник был в его делах всяческих, тоже белорус, самосейка. И, он мог строить, он мог что угодно делать. И помогал да, часто деду. Вот. И когда мама к нему обратилась, он сказал, В Владимировичу? Да, я на коленях. Я йому зробили гроб. Ви тільки мене немножко підкорміть. В першу люту зиму блокади щодня вмирала від чотирьох до семи тисяч ленінградців. Найгостріше безнадійну ситуацію відчували діти та підлітки в щоденниках тих, хто не пережив блокаду. Нема ни иллюзий, ни надеи. В комнате холодно. Руки мерзнут. Топим, когда есть что варить. Дров нет. Хлеб выкупаем и сразу съедаем. Потому что есть больше нечего. Только отморозил себе ноги в очередях. Больше ничего не добился. Хочется спать, спать, есть, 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 спать. Есть, спать, есть. Месяц назад я хотел, вернее, мечтал о хлебе с маслом и колбасой. А теперь вот уже об одном хлебе. Засыпая, каждый день вижу во сне хлеб. Масло, пироги, картофель. Стал я вялый, слабый. Пишу, а рука дрожит. Иду, а в коленях такая слабость. Кажется, шаг ступишь а больше не сможешь и упадешь. Едва не последняя запись в дневнике. Боюсь, что и дневник этот не придется мне закончить, чтобы на последней странице написать слово «конец». Уже кто-нибудь другой запишет его словами «смерть». А я хочу жить, верить, чувствовать. Папу поместили в застекленную веранду, а здесь в комнате самосейка мы с Сергунькой нашли доски, там кто-то что-то разбирал новую постройку, и мы это притащили сами. Он сделал низ, он сделал верх, и папа похоронен. Но когда везти на кладбище, мама сказала, был 42 градуса мороз.